Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гремел в листве соседних рощ, и на поля одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга в бешенстве гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда вовеки. Я видел, плакали, как дети, реки, и в ярости рыдала мать земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. В последний раз детей поцеловал. В последний раз. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган, больной, головку спрятал в складках платья. Еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист не может, держать не может дрожи. Дитя, что есть, всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу прямо против дула. «Я, мама, жить хочу! Не надо, мама! Пусти меня, пусти! Чего ты ждешь?» И хочет вырваться ребенок. И страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. «Не бойся, мальчик мой, сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтоб живым тебя не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно». И он закрыл глаза. И залила кровь, по шее лентой красной извиваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах. Заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское. Ты миллионы лет свела для нас. Но испытала я ты хоть раз такое? Такой позор и варварство такое. Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, а мой его земля кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.